Мы написали гениальный сценарий, не имеющий аналогов во всем мире. Люди застревают в лифте и пытаются не умереть. Нам нужно 500 миллионов рублей. Без возврата. Да неужели? Дьявол вам судья. Как сюда попал Шьямалан? В отличие от дьявола, у нас в фильме фигурирует бог, которого играет сам бог. Давай, let's go. Если дадите денег, я дам вам промокод на фриспины. Сюда, блин. Все на дно! Салям, Арташ. Что получится, если человеку, создавшему франшизу про бабушку легкого поведения и открывшему всему миру актерские таланты Крида, доверить съемки триллера? Комедия! Кто, блин, пернул? И станет сущее зловонной клакой. С чего может начинаться фильм, который с помощью названия указывает на свое место рождения? Конечно же, с виновника торжества, который усилиями некоторых особо предприимчивых людей, сидящих в его структурах, стал гарантом исключительного качества фильмов, выходящих из-под его пера. Это фекалоид. Что? Дерьмодемон! А чтобы налогоплательщики не узнали, сколько их денег осело в карманах ушлых создателей этого кино, бюджет фильма, конечно же, не раскрывается. Для закрепления в сознании зрителя уровня этого творения нам демонстрируют фрагмент счастливого времяпровождения какой-то семьи, отснятый на ВХС-камеру. Хотел бы сказать я, но авторам было настолько похуй на этот шедевр, что монтажер просто скруглил края видео, уменьшил его масштаб, чтобы создать эффект кинотеатра. Полное погружение, 69D, а поверх видео, снятого на цифровую камеру, просто кинул первый попавшийся ВХС-футаж с Ютуба. Но футаж был со звуком, а значит, авторы потрудились на славу. Сука, на кой хер эта запись усралась именно в этом моменте фильма? Что за видео на экране? Где Егор Крид? Это вступление нужно было показывать в конце. И как будто его нам было недостаточно, авторы решили вставить метафорическую перебивку, которая намекает, что счастливая жизнь закончилась, ведь на экране появляется звезда этого кино. Первый в мире рэпер, актер, блогер, стример, Егор. Гений, миллиардер, плейбой, филантроп. Казино-филантроп и кумир девочек в пубертате Егор Крид. А рядом какая-то актриса Анфиса Черных, которая просто меркнет на фоне актерских талантов Невского на минималках. Сюда, блин. По сюжету фильма это Марина и Антон, и у них сегодня свадьба. Марина – дочь какого-то богатого дяди. Игоря Михайловича? А Антон – нищеброд, альфонс, музыкант, творческая личность, который живет за счет девушки и не предпринимает никаких попыток исправить это недоразумение. Повесточный феминизм добрался и до российского кино. Да если бы, девушка просто мажорка с богатым папашей, а парень Альфонс. Ведь Крид отказывается играть персонажей, которые зарабатывают, на работу ходят там. Фу, реализма фильму тоже, конечно, не занимать. Супер богатая девушка проводит свадьбу исключительно вдвоем с мужем, без гостей и прочей пафосной показухи. Получается, что как минимум по 2 пунктам я Егор Крид. Нищеброд и творческая личность. Так как фильм от фонда кино, нам пару раз за фильм об этом напомнят. Блять, уже 4. Блять, все как будто... Сучки спала. Вам пиздец. Сука. Сука. Вспоминай, Гандон. Сука. Сука. Ну это же просто пиздец. Сука. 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 Сучка. Мат. Я понимаю, что Министерство культуры не равно фонд кино. Но, ребят, в попечительском совете фонда кино сидит министр культуры Российской Федерации, блядь. Ладно, с этими вопросами, когда отвлечется от ВК, в эфир выйдет Бэдкомедиан, не будем забирать его работу. Вот этот вот парень, это реально взрыв мозга. Анфиса, это не по сценарию. Егор, хватит, надень штаны обратно. Блять, ладно, сейчас Егор закончит и продолжим. Перерыв 1,5 минуты. Записав видео для своего отца, наши герои отправляются в ЗАГС, попутно озвучив финансовый статус Антона. Я же купил кольца. Я целый год копил. Мариуса Вайсберга ни капли не смущает, что ранее персонаж в его фильме говорил. Серфера в шортах. Видимо, он не знает, что быть серфером в шортах довольно дорогое удовольствие. Я первый во вселенной нищеброд-мультимиллиардер и благотворительный казино-стример. Добравшись до ЗАГСа, Марина вкидывает своему рэперу чеховское ружье. У меня для тебя сюрприз, он очень важный. Я тебе потом расскажу. После чего они застревают в лифте. Все будет хорошо. Ну, Егор, ну ёбушки-воробушки. Опять?
Ладно, перерыв еще на минуту. Из-за этого прецедента они опаздывают на регистрацию. И вместо того, чтобы сказать, что они застряли в лифте самого ЗАГСа, они просто суют взятку женщине-регистратору. Та, конечно же, ее берет и оформляет молодоженов, а на сдачу еще и подрабатывает их оператором. И все это, чтобы Егорка озвучил свой новый титул. На моем месте должен быть какой-нибудь крутой начальник, а не ноунейм-рокер. Рокер? Серьезно? Давайте добавим сцене реализма. На моем месте должен быть какой-нибудь начальник, а не ноунейм кей-попер и краш всего человечества. Ты самый лучший друг, самый лучший любовник, лучший муж. Самый лучший рокер, самый лучший рэпер, самый лучший мужик-натурал, самый лучший казино-стример. Бля, Егор, ты снова подменил сценарий. После чего они берут еще одну паузу на... Бля, половые отношения. И отправляют нас дальше по сюжету, в котором еще раз берут паузу на... Бля, половые отношения. И приезжают в офис к отцу Марины, ведь они собрались улетать в медовый месяц на Мальдивы. А отец оставил в своем офисе подарок в виде стопки вечно зеленых купюр. Успешно забрав подарок, они усаживаются в лифт, чтобы Егор смог сделать еще один перерыв. Но, к сожалению, в кабинку врывается еще один человек, и они отправляются... Все на дно! К сожалению, проехав с десяток этажей, лифт застревает, ведь иначе бы сюжет фильма не случился. Сюжет, который наглым образом одолжили у фильма «Дьявол». После остановки лифта начинают всплывать неприятные детали, ведь у этих двоих около 10 IQ на двоих. Сперва Марина выдает. Похоже, застряли. Да ладно. Да он пиздит, мы на пит-стоп подъехали. А следом уже Антон, попытавшись потыкать по кнопкам, приходит к такому же умозаключению. Но так как все интеллектуальные возможности ушли на процедуру осознания, он затроил при элементарном вопросе. Потому что у меня сигнала нет. Своего звони. Кому? В магазин на диване позвони, маме позвони, у нее спроси, кому позвонить. Ты ебанат, что ли? Как вы оба смогли найти выход при рождении? Я быть честным не особо понимаю, как обозревать этот фильм. Тут что не диалог, то какой-то каламбур или несусветная тупость. Если я буду пытаться шутить при каждой возможности, то видео из обзора на фильм превратится в набор моих скетчей, которых тут можно натыкать целую кучу. Такую же огромную, как куча говна, наваленная в сценарий этого фильма. Напомню, фильм финансировался фондом кино, а у них персонаж произносит... Марин, на ютубе есть ролик. Там парень торчал в лифте 40 часов. Я не пойму, Крид что, отказался произносить Рутуб или ВК, если они не занесут ему пару КамАЗов денег? Сомневаюсь, что Apple ему что-то заплатили. Но айфоном он светит так же часто, как своим лицом. Снимает он все, кстати, не просто так. Ведь оказывается, на Ютубе есть ролик, в котором парень торчал в лифте 40 часов, снимал все на видео, а потом отсудил у компании тонну денег за ненадлежащее исполнение своих обязанностей. В эту затею тут же включается застрявший с ними дядя Витя и берется снимать обращение Антона. Мы находимся здесь уже больше часа. Мы нажимали на все кнопки, они не работают. По кнопке «Вызов» никто не отвечает. Это видео подтверждает халатность менеджеров этой крутой башни и их криминальное отношение к людям. Блять, снова криминал, снова снег не убирают. Ну-ка. О, и отопления нет. Криминал. На улице июль, придурок. Хватит уже заниматься ерундой. Криминальный авторитет, блин. После чего персонажи берутся мило беседовать. Ладно бы эти беседы были какими-то интересными, влияли на сюжет. Но нет, единственное, на что влияют эти диалоги, это на осознание, что сценарист этой параши не умеет писать диалоги. Дядя Витя вечно что-то невнятно шепчет. Ты на таких красоток, как моя Светка, дрочишь целыми днями. Так, что он сказал? По заветам одного... Страшно, что никак не помрем. А он что сказал? Антон становится все более тупым при каждом открытии своей варежки. Сперва он с лету соглашается со словами незнакомого мужика, который откровенно намекает им на их финал. Статья 293, часть 2. Ненадлежащее исполнение должностным лицом своих служебных обязанностей, повлекшее за собой смерть. Потом, услышав слово «Питер», вываливает информацию о своей жене незнакомому мужику. О, вы из Питера? Мы там тоже бываем. Марина там выросла. Правда? У нас там хата есть. Вот ключи. Можете пожить. Я там первый раз ее Если вы думаете, что я просто шучу, то нет. Ведь Антон приглашает незнакомого мужика к себе в гости, который определенно ведет себя странно и постоянно кидает в их адрес какие-то угрозы. Ну,
Как к себе? Они живут в квартире у Марины, которую ей подарил отец. Но эта информация не поможет им выбраться из лифта. А вот крики Марины, пытающиеся докричаться до соседнего дома... Вот же тупая пизда, а. Очень даже помогут, ведь достать из сумки помаду, написать на стекле сос и просто молча махать руками – это слишком тупо. То ли дело орать как резаное и оскорблять человека, который не замечает твои крики. Этот Женщина. пиздец какой тупой! Причем сценарий и персонажи этого говна настолько не прописаны, что Марина постоянно берется делать какую-то херню совершенно внезапно. Вот она стоит, мило беседует с мужем. И оп, уже рванула открывать двери лифта и впала в конкретную панику. Вот она задает умные вопросы. А что тут в потолке? Похоже, лампочки, сука, нах. И оп, уже орет и машет девушке из соседнего дома. Вот она стоит и мило беседует с Витей. Оп, и уже дерзит и оскорбляет первого. У вас проблемы, Виктор, вам нужна помощь медицинская, какая-то терапия, я не знаю. А то, как себя ведет в кадре Егор Крид, вообще отдельный вид искусства. Причем разница в актерских стараниях настолько колоссальна, что складывается ощущение, что смотришь фильм с Лесли Нильсоном. Актриса, которая старается, что-то изображает, переигрывает. И Егор, который выглядит одинаково абсолютно в любой ситуации. Егор, покажи нам злость, разочарование. Представь, что ты проиграл в казике все рекламные деньги. Совсем охренели! Не видите, что у вас лифт не работает? Аплодисменты. Да он в своем клипе играл лучше, чем в этом фильме. Этого не может быть. Этого не может быть. Слушайте, а давайте как выберемся отсюда. Выпьем за нас. Все равно на самолет уже опоздали. Слушайте, а может вы деньги от фонда кино будете не по карманам пихать, а купите Егору хотя бы микрофон, чтобы он записывал свою переозвучку не на телефон. В итоге дядя Витя над ними еще немного глумится, угрожает и обзывает. Дрочила. А Антон все это проглатывает, вообще никак не меняясь в лице. Да что уж там, он до сих пор согласен пригласить его к ним в гости. Видимо, на его интеллектуальный стрим уже не приходят даже самые отбитые, поэтому приходится искать гостей по лифтам. А так как Егор мастер на все руки, который поддерживает свою жену просто гениальными способами, Бедняга. Для клаустрофоба застрять в лифте — это, конечно, сущая. то он берется поддержать и этого, угрожающего им мужика своими проверенными способами. Это ужасно. За год потерять и сына, и жену. Как вы с ума не сошли? Надеюсь, у вас умерла и собачка, иначе у вас дома было бы постоянное напоминание о прошлой жизни. Слушайте, я понимаю, вы нищеброд, но возможно у вас есть квартира. Давайте ее продадим, и я научу вас крутить слоты. Но проверенной терапией Крида мешает Марина, которая внезапно начала истерить и оскорблять Витю. Вы явно не в адеквате, у вас нервный срыв. В связи с чем конфликт перетекает в горячую фазу. Жми, сучка из баллона. Все равно у тебя никаких шансов. Ведь мужичок оказался злодеем, а сценарист, видимо, думал, что зритель настолько туп, что ему обязательно нужно это озвучить. Ладно, в фильме «Дьявол», там была интрига, так как персонажей было несколько, и было непонятно, кто именно из них злодей. Но тут-то, сука, их в лифте трое, двое из которых муж и жена, а третий ненормальный незнакомец с каким-то маниакальным поведением. Дядя Витя рассказывает нам, что он со своим механиком перенастроили лифт так, что теперь... Вам пиздец. Так как фильм при поддержке фонда кино, мат – это современный сленг, а не запрещенка. А что еще популярно в современном мире? Правильно, нейросети. Поэтому они вставили в фильм отрывок, в который нейросеть встроила дождь. Сука, отражение в окнах совершенно не пасмурное. На самих окнах нет ни единой капли. Зато с неба поливает «Будь здоров». Причем видно, что это просто стоп-кадр, так как персонажи вообще не двигаются. Ладно, эти двое скованы ужасом, особенно Крид, каждый мимический жест которого играет свою драму. Но почему недвижим Витя, который в кадре до этого жестикулировал как ненормальный, кроме как стоп-кадром, никак не объяснить? А чтобы у зрителя было полное погружение в дождь, при виде изнутри они просто поливали кабинку сверху, отчего это смотрится нелепей вдвойне. Ведь в проливной дождь у них на стекле только струи, стекающие сверху, ни единой капли на стекле и вид из окна аж до самого горизонта. Я вообще не понимаю, как российские киноделы умудряются обосраться с графикой даже там, где она нахер и не уперлась. Весь тот бюджет, потраченный на воду, льющуюся сверху, могли потратить на другого актера мужской роли, например. Вот сцена, Витя показывает, что это именно он управляет лифтом. Актриса играет, а актер,
тоже играет по сути, но не актерствует. Причем, находясь в численном преимуществе, они даже не пытаются отжать у этого мужика телефон, а просто кидают дерзкие фразочки. Выпустилась отсюда, урод! Телефон свой убери, сука! Ладно, хоть авторы додумались и начали ставить мужика перед женщиной, а то немного ранее, когда Витя угрожал им своей буйностью, Антон благополучно прятался за Мариной. Я не прятался, тупой обзорщик. Я прикрывал ее тыл. Вдруг кто-то сзади нападет. А тут моя спина защищает ее спину. Витя немного портит маник Антону, а потом, невнятным языком, который можно разобрать только конкретно прислушиваясь, рассказывает этим двоим, за что он на них так озлобился, что решил исполнить этот хитро выебанный план с лифтом и покромсать новоиспеченную семейную пару, вместо того, чтобы воплотить какой-то план попроще. Как оказалось, пару лет назад эти двое бухали в какой-то кафешке в Питере, а потом в хлам пьяные прыгнули в свой гелик и поехали домой, по пути насмерть сбив сына этого шептуна. Само собой, вину они не признают и до самого конца будут тянуть интригу. Они это, не они это. Это было бы очень интересно и интригующе, если бы в трейлерах они не показали почти все свои сценарные повороты, сука. Это был я! И даже если трейлер нам наврал, то их в кабинке лифта ровно 3. Блин, пропишу сценарий так, что злодей вообще не поймет, кто убил его ребенка. Муж или жена? Какая разница, если он планирует убить обоих? Кто-то ебет, а кто-то дразнится. Понял? В общем, Витя начал угрожать Егору, который приходит в полный ужас. Что? Ты что, с ума сошел? Да я в своей жизни мухи не обидел. Комара, да. Сына твоего сбил. Но мухи не обижал, честно. А комичности этой трагичной истории про сына придают несколько занятных фактов. Витя оставил сына возле подъезда, а сам пошел за машиной. Ведь его сын болел, и он не хотел, чтобы тот промок. Видимо, додуматься до зонтика он не смог. Хотя даже его малолетний сын додумался надеть баллоневую куртку и нацепить на голову капюшон. А так как его сын болен непонятно чем, я предположу, что это был вирус бешенства или вирус зомби. Ведь сын просто так, ни с того ни с сего решил выйти на дорогу, на которой нет ничего, кроме луж. Добавить в кадр пробегающего по дороге кота, чтобы телодвижения ребенка были оправданы. Это слишком сложно. Да и вообще, как оказалось, сын погиб не от столкновения с машиной, а захлебнувшись. Ведь после аварии виновник вышел из машины, чтобы осмотреться, но испугался крика самого Виктора и уехал в закат, не перевернув тело на спину. А сам Витя так долго бежал 10 метров расстояния, так долго смотрел на лежащего сына, вместо того, чтобы перевернуть, что тот успел задохнуться. Но вину за свою тупость он перекладывает на этих двоих. Вы же могли его спасти. Вам просто нужно было перевернуть его тело, чтобы лицо его не лежало в луже, чтобы он мог дышать. Он же просто, сука, банально захлебнулся. А потом и вовсе самостоятельно повез или потащил сына в больницу, вообще не беря в расчет, что именно его действия и могли добить сына. Ведь он не знал, что трогать тела после ДТП без крайней необходимости и уж тем более самостоятельно их перетаскивать категорически запрещено, так как вы элементарно можете еще больше повредить поврежденные органы или доломать и так сломанные кости. Я уж молчу, что тело ребенка лежит аккурат перед капотом на таком расстоянии от машины, как будто его сбили не на полном, сука, как утверждает Витя, а просто толкнули бампером на минимальной скорости и моментально остановились, отчего у него было переломано 17 костей. Но обувь почему-то не слетела, да и одежда осталась в первозданном виде. Все эти вопросы, конечно же, не волнуют самого Витю, поэтому он берется проверять физическую прочность молодоженов. И ситуация явно не в пользу мужа, ведь чтобы его нокаутировать, ушел буквально один удар по голове, бросок и пинок в живот. А вот с женой пришлось повозиться, ведь ее череп выдержал 5 ударов головой об металлическую стенку лифта. После чего Витя снова решил немного невнятно поговорить, чтобы Егор смог в очередной раз применить свои таланты психолога. Вот попробуйте угадать, что он говорит человеку, который следил за ними несколько лет, спланировал всю эту сцену, пытает и хочет убить, потому что считает, что они убили его ребенка. Может, просит прощения? Или угрожает ему расправой? Да не, наверное, он говорит: «Давай я тебе спою. Я помню, как ты пошла и сделала аборт». Блин, текст не подходит. А давай в качестве извинений я проведу благотворительный стрим в память о твоем сыне. И дам тебе промокод на фриспин. Да даже это было бы куда логичнее, чем то, что рожает из себя этот придурок. Не вини себя. Это же было просто случайно. Этот парень пиздец какой тупой! И как будто посчитав, что тупости еще недостаточно, автор берется оскорблять целевую аудиторию фильма. Что же за поколение такое ублюдское? Что он сказал? Что же за поколение такое ублюдское?
Да не только ее, ведь Марина, находясь в руках вооруженного человека, который хочет их убить, просто берет и начинает его оскорблять. Больной человек. Настоящая идея. Если бы я ваша жена была, я бы тоже повесилась. Не знаю, на что она рассчитывала, но это приводит к очередной потасовке, во время которой бедного Егора снова избивают. Причем у саунд-дизайнера не нашлось адекватных звуков ударов, поэтому он вставил эти. Я просто похлопаю. Ладно, не хватило бюджетов на нормальные звуки. На Ютубе тоже не нашли. Ну вы что, не могли скачать какой-то пак у пиратов? Что это за убожество? В ответ на все это Антоха успевает разок втащить Витьку. Сюда, блин. Но снова оказывается в лежачем положении. Только теперь его берутся душить. Отчего тот перевозбудился настолько, что даже не пытается делать вид, что ему неприятно. Не сопротивляется, не царапает глаза. Даже никакую свою песню не поет, чтобы отпугнуть злодея. Самое забавное, что авторы хотели вставить в этот момент стоп-моушен анимацию. Но как снимать, не разобрались. Да и Егор решил вдохнуть и моргнуть, запоров дубль. А переснять, видимо, отказался? Просто я первый в мире актер, чья роль состоит только из запоротых дублей. Увидев, что Егор уже поплыл в крепких мужских объятиях и не выдержав всего этого сюра, Марина всаживает в Витю свой каблук. Благодаря этому действию мы получаем очередную шедеврально отыгранную сцену смерти в кино. Я не пойму, Марион Котийяр открыла свою школу смерти, что ли? Что сделают персонажи в нормальном фильме, убив злодея и получив возможность выбраться из лифта, который управляется с телефона убитого злодея? Так, телефон у нас. Теперь мы можем выбраться из лифта. Ну конечно, роняют его на ровном месте и разбивают экран. А чтобы уж наверняка, дополнительно кидают об стену. Я не пойму, это персонажи идиоты? Или кто-то совершенно не умеет писать сценарий? Ну не знаешь ты, как убрать из уравнения телефон. Почему нельзя было установить на него супер-нано-пароль? Или сделать так, что при смерти телефон выпал в вент-шахту? На кой хер надо было придумывать это унылое говно с разбиванием телефона? Я вообще сомневаюсь, что современный смартфон можно уронить на пол лифта так, чтобы его экран не просто треснул, а... Накрылся. На фоне происходящего Антон вместо благодарности за спасение начинает закатывать истерики своей жене, на которые она не ведется, и они решают записать видео для правоохранителей. Но моя жена, Марина Анохина, убила его первой. Ее паспорт 9989 979 599 проживает по адресу Габдуллы Тукая 199 в квартире 99. Чувак, это рэпчик. Я даже шутить не буду на тему повесточной мужской истерики, так как Крид выглядит ровно как истеричка, и все попытки авторов показать его мужское поведение выглядят настолько комично, что я в голосину ржал при просмотре фильма впервые. Во время этих наплывов тестостерона в свой мозг он то начинал огрызаться своим уверенным тоном. Дрочила. Слышь, придурок! Какой ты сегодня ершистый. Ты что, мастурбировал? Наш Антоша дает дяде Вите последнее китайское предупреждение. То делал вид, что злится, абсолютно не меняясь в лице. А один раз даже попытался пробить хук. Да он даже не попал. Ну, руку все равно сломал. Еще пятку потянул. Зато на интервью пел как соловей. Я ради вашего удивления и досуга жизнью рискую. А вам впадлу казики по моей ссылке скачать. После чего на крышу лифта спрыгивает... Нет, не Щекляук-паук, а подельник Вити, который пускает в кабину лифта какой-то газ. Я не знаю, что курили авторы, не знаю, откуда и как пускает газ подельник, что он залетает ровной струей из вентиляционных отверстий. И что это вообще за газ, который никак не навредит главным героям, хотя по свойствам он похож на азот. Но я хотел бы узнать, на кой, сука, хуй подельник заливает безвредным газом кабину лифта? Вентилируемую кабину лифта, дверь которой эти дегенераты откроют через минуту. Но вся эта тупость родила легендарную сцену отечественного кинематографа, за которую точно не стыдно фонду кино. По башке себе стучи, блядь. Можно бесконечно смотреть на горящий огонь, текущую воду
И на Крида, пытающегося делать вид, что он со всей дури бьет туфлей с пластиковым каблуком по закаленному или триплекс стеклу. Открыв дверь лифта, они понимают, что дверь открылась, но газ все равно поступает. Поэтому решают закрыть вентиляцию различной одежды из загашника. В ход идут все запасы для Мальдив, кроме презика, который нашел Антон в своей сумке. Пригодились даже носки мертвого Вити и трусики Марины, которые она нацепила в честь сегодняшнего праздника. Не знаю, почему именно она сняла именно трусики, когда на Антоне все еще полный комплект одежды. Но имеем, что имеем. После чего Марина встает на четвереньки, чтобы Антон встал на ее спину и смог дотянуться до вентиляции. Мало кто знает, что по первоначальному сценарию на четвереньки должен был встать Крид, но он отказался, сославшись на то, что ему и так пришлось стоять в этой позе довольно много, чтобы получить эту роль. Но он все равно умудряется обидеться на слова жены. Ты просто, сука, пушинка! Поэтому вместо того, чтобы взять всю одежду разом, он вставляет одну, слезает с Марины, берет другую и залезает на нее обратно. И так, пока не закончится одежда. После того, как они запихали в отверстие для вентиляции немного тряпок, газ просто перестал поступать. Видимо, именно так это и работает. Пока персонажи в лифте взяли перерыв на водопой, нам показывают подельника и... рекламу виски. Пока подельник бухал, Антон приходит к умозаключению, что если они сознаются, что это они сбили сына Вити, то он их... Ну что, мы признаемся, ты думаешь, он нас отпустит? Или убьет. Одно из двух. Поэтому встает перед камерой и начинает свой монолог. Это был я. Я убил Ваню. Я не могу передать вам, насколько мы сожалеем о случившемся. Сука, дегенерат. Нажми кнопку вызова, камера звук не пишет. Действия Антохи приводят к тому, что подельник решает прокатить молодоженов на лифте. Мы едем наверх. Сука! Если он выпустит нас на 5-м этаже, я пешком не пойду. Изверг! Изверг! Благо, что подельник не собирался их выпускать, а просто поднял лифт повыше, чтобы скинуть его вниз. Но так как Крид первый, кто придумал выживать при падении лифта, то они ложатся на пол и выживают. Благодаря этой сцене падения мы узнаем немного интересных деталей. Во-первых, авторы просто мастера спецэффектов. Вы поглядите на эти искры. Ух. Во-вторых, лифт настолько прочный, что от падения у него только стекло и треснуло. В-третьих, у Марины выпал один зуб. Не знаю, зачем нам эта информация, если она никак не сыграет в дальнейшем. В-четвертых, у Антона прибавилось тестостерона, поэтому он не смог открыть дверь лифта без помощи жены и решил показать свой мужицкий характер в камеру лифта. Слышь, ты извращенец гребаный! Извращенец! Егор, ты что? Не смог перезаписать на свой телефон слово «извращенец»? Слышь, ты извращенец гребаный! Давай выходи, поговорим один на один по-мужски! Или ты умеешь на кнопочки только нажимать, блядь? Ну и что ты хотел мне сказать, герой? Видимо, он забыл, что в их лифте уже был один человек, который отмудохал их 2 на 1, а его спасла жена своим каблуком, под которым он сидит. Но слово не воробей, как говорится. Голубь тоже не воробей, если что, поэтому его слова долетают до адресата. Тот психует и отправляется что-то предпринимать. Я не могу, меня сейчас стошнит. Ничего страшного, если можно в тот угол. Пока Марина блюет в одном углу лифта, в другом Антон вскрывает панель управления и... включает гирлянду. Ведь мало панель вскрыть, надо еще хоть что-то в ней понимать. Закрывает кусок вида из камеры с помощью жвачки и карты и берется что? Правильно, трахаться. Их не смущает ни ситуация, ни труп, лежащий под ногами, ни то, что Марина только что блевала на этот труп, ни кровавые лица, ничего, кроме режиссера по другую сторону экрана. А если он нас увидит? Ничего страшного. Подрочит на Крида. Ёбаный в рот. Егор, что, опять? Перерыв на минутку. В этот раз перерыв не пригодился, ведь пока у них была прелюдия, и Антон хуесосил жену, которая его содержит. Ну, мост ты взрывать, конечно, умеешь. Ну, мост ты взрывать, конечно, умеешь. А та, в свою очередь, наваливала ему комплиментов под легендарную песню, память о которой порочит этот фильм. Ну, ты же в детстве мечтала быть актрисой. Да, я пробовала, это было ужасно, у меня никаких шансов. У тебя есть много. Ты очень талантливый. Да я знаю, я с тобой только из-за денег, мразота. Хочу к Зубареву на бальные танцы залететь с казиками. Поддержку сделать сможешь? Я тебя буду во всем поддерживать.
К нему же успел подобраться подельник Вити, который, вооружившись гаечным ключом и алюминиевой гофрой для вентиляции, которая, грубо говоря, делается из фольги, берется что? Правильно, топить лифт. Что? Блять, как такое возможно? Давайте посмотрим на всю эту охуительную сцену, в которой из патрубка для вентиляции, который еле-еле выдерживает поток воздуха, льется такой напор воды, что герои не могут стоять на ногах. Правда, с некоторых ракурсов вода настолько компьютерная, что она может затопить ваш монитор при просмотре. В этот раз Антон решил сам подсадить жену, а не вставать на нее, пока она стоит на четвереньках. И сразу пожинает плоды такого решения. Ведь вместо того, чтобы отодвинуть патрубок куда-то в сторону, она пытается перекрыть поток воды рукой. Из-за чего Антону приходится лезть в панель управления лифта, потому что лазить рукой в электрощитке, стоя по пояс в воде... Звучит как охуенная идея! Ладно, подумаем, что авторы нобелевские лауреаты и думали, что если лифт стоит на дне шахты, то он вполне себе может наполниться даже с открытой, сука, дверью. Но он же наполняется водой до самого потолка, когда в него просунут патрубок с верхнего этажа, который находится ниже уровня потолка, блять. Что за ужас тут творится? Для тех, кто не понял, уровень двери находится ниже потолка, поэтому вода бы просто выливалась в эту дверь, а не продолжала наполняться. И подумав, что этого еще недостаточно, авторы сделали Антона сверхчеловеком. Напомню, в первый раз он безуспешно пытался выбить закаленное стекло пластиковым каблуком, но теперь умудрился доломать треснувшее стекло лифта такими вот мощными ударами, находясь, сука, под водой, которая и так должно было лопнуть или вылететь с посадочных мест от такого огромного давления воды. Блять, я на полном серьезе критикую реализм сцены, в которой лифт наполняется водой. После этих неимоверных испытаний Антон приходит к выводу, что все напрасно. Сука, здесь даже ты не пролезешь. Ты только выломав стекло догадался, что в эту решетку мы не пролезем? Вот мы и подошли к главному, почти главному сюжетному повороту этого фильма. Ведь авторы так усердно маскировали актеров с тусовки, чтобы запутать следы, и было непонятно, они это сбили или не они. В их представлении фанатки Крида в кинотеатре сидели такие: Непонятно. Непонятно же. Сжалившись над тупостью супруга, Марина признается, что это она сбила ребенка. В тот вечер они были в умат пьяные, хотя по ней так и не скажешь. Муж уснул на пассажирском, а она решила сесть за руль, что привело к трагедии, с места которой она благополучно свинтила, ведь испугалась крика Вити. Услышав это трогательное признание, муж по своим стандартным психологическим методам решает поддержать жену, сделавшую признание. Ты понимала, что я слабак? Что я не смогу потом спокойно жить, да? Что я буду выяснять судьбу этого мальчика? Просто ты честный. В этом аду из-за тебя. Из-за тебя я выебал соседку в сортире клуба. Я знаю. Прости меня. Из-за тебя я вчера проиграл в казиках. Прощаешь? Какие у меня варианты? Может, теперь семья? Я был сам виноват. Нажрался тогда как свинья и оставил тебя одну. Ведь если бы не оставил, с тобой был бы Бог, и этого бы не случилось. Егор, можешь говорить по сценарию, пожалуйста? В это время подельник Вити вырубает ГБР, так удачно, что он приехал в полном одиночестве, и выпускает молодоженов из лифта. Бля, это 3-й этаж, я пешком не пойду. Чё, не мог нас на 1-м высадить? Извращенец! Не дождавшись никакой реакции, он хватает нож и супергеройской походкой идет наказывать злодея. Его брутальности хватило ровно на 3 метра, после чего его вырубили ударом гаечного ключа, и Марину за компанию. А пока та была в отключке, подельник Витька перенес ее 50-килограммовое тело и, внимание, распял. Блять, авторы, вы серьезно? Сделали вид, что ее повесили чисто за запястье, но невооруженным глазом видно, что она висит на тросе. Да, мы ей и так зуб по-настоящему выбили. Тут она уже отказалась. Здесь же нам раскрывают еще один неожиданный сюжетный поворот. Ведь подельником Вити оказалась его жена. Спасибо, так неожиданно и приятно. Жесть, сучка. Очень приятно. Я вам не говорил, но где-то ранее Витя в лифте говорил, что его жена Роскомнадзорнулась. Именно их семью нам показывали в настоящем ВХС-видео из вступления. Только вот после этого поворота возникает вопрос. Как одна 50-килограммовая женщина дотащила другую 50-килограммовую женщину до этого столба, подняла ее и распяла? Блять, обзорщик, у них только что тонул лифт. Ты до сих пор ждешь какого-то реализма? Действительно. В общем, узнав, что Марина беременна, злодейка
палит ей и камерам свое лицо, оставляет шрам на лице и скрывается во мраке. После этого воскресает Крид, спасает жену, берет всю вину на себя, садится в тюрьму, о чем нас информируют голливудским методом, то есть текстом, и нас переносят на 5 лет вперед на момент его освобождения. Подними сына, а то нагибаться страшно. Сразу флешбеки. И фильм заканчивается титрами под песню Крида. Тут даже не поймешь, это фильм сняли чисто под рекламу песни или песню записали под фильм. Ну, что хочется сказать в итоге. При первом просмотре я знатно так с него поржал. Но в этом нет абсолютно никакой заслуги авторов, так как смех вызывает тупость, абсурдность и отношение причастных к этому фильму людей, но никак не комедийная составляющая самого фильма. Они и не задумывали ее как комедию, а если рассматривать этот фильм как триллер, снятый по мотивам шьямалановского «Дьявола», то это полная хуйня, абсолютно недостойная вашего внимания. Лучше посмотрите оригинал, он оставляет куда более положительное впечатление. Ну, а выбор на главную роль Егора Крида ничем кроме кумовства оправдать вообще невозможно. Либо авторы изначально понимали, что они просто пилят по карманам бюджет, полученный от фонда кино, и снимают полную хуйню, которую никто не будет смотреть. А так, можно затащить в кинотеатры хотя бы доверчивых малолетних фанатов Крида, готовых схавать не только его, не то чтобы плохую, а отсутствующую актерскую игру, но и все грехи в виде рекламы казино и прочего скама. Думаю, когда дождемся обзор Бэдкомедиана, узнаем обо всем этом намного больше. Самому углубляться в эту тему как-то не хочется, потому что у меня нет такой огромной аудитории, которая, в случае чего, сможет защитить меня от иска в суд. В принципе, я именно что рекомендую дождаться его обзора, но ни в коем случае не смотреть это говнище. Поддержать создание роликов деньгами вы можете по ссылкам в описании или по QR-коду на экране. Лайки, хаски, овчарки там, все дела. Подписывайтесь на телегу, там обычно пощу новости по новым обзорам. Смотрите только хорошее кино. И сенсобулос!